Здравствуйте, меня зовут Владимир Карпов. Я главный разработчик мобильного приложения «Катьянс. Коллекция пасьянсов». Немного о себе. Я более 20 лет занимаюсь дизайном. В послужном списке своя торговая марка «Карпов». Продукция под этой маркой была заявлена в Книгу рекордов Гиннесса. Также разрабатывал много достаточно популярных проектов. Например, автомобильный ароматизатор «Скорпион». И сейчас занялся мобильными приложениями. Мобильное приложение – дело для меня новое, но я надеюсь, что с вашей помощью у нас все получится. Теперь подробнее о проекте. Изначально в приложении будут реализованы 3 пасьянса, самых популярных. Это солитер, паук и косынка. Отличие наших пасьянсов от других в том, что вместе с вами в эти пасьянсы будут играть шаловливые котики. После выхода русскоязычной версии мы выпустим англоязычную, а также адаптацию для азиатских стран, Китая и Япония. В дальнейшем мы планируем довести количество пасьянсов до 18, а также выпустить серию многопользовательских игр, таких как покер, преферанс и так далее. Что ж, друзья, надеюсь, с вашей помощью у вас все получится. Спасибо за поддержку.